My name is Ramzes. I'm an expert commercial designer, founder of Flight Factor, and a private pilot. This is my other channel. Switching frequency to 135.1. Due to the sudden good weather, I offered to take my wife to see the ancient Livonian capital, a city only 40 minutes away that we haven't visited in the 3 years since we have lived here. Traffic information, Yankee Mike Sierra Alpha, taxiing from refueling area to holding point 32. Это Sierra Bravo, тогда я пошел в офис, все. Более-менее ничего не мешает. Ждем, пока он слетит. Alpha Airborne 32, climbing 1000 towards club. Yankee Lima Echo Sierra Alpha, Roger, report your actual time of departure. Actual time of departure is 00 minutes. Roger. Traffic information, Yankee Lima Echo Sierra Alpha, over club 1000, proceeding towards Mount Everest, will be climbing 1500. Yankee Lima Echo Sierra Alpha, your flight plan is open 0804. Автограф, Yankee Lima Echo Sierra Bravo, taxi to holding point runway 32. Traffic information, Yankee Lima Charlie Alpha Alpha, airborne, proceeding, point club. Regular approach, good afternoon, Skyhawk, Yankee Lima, Echo Sierra Alpha. Yankee Lima, Echo Sierra Alpha. Hello again, we are at 1500 approaching the Charlie Mountain. You would like to climb 2500? Yankee Lima Echo Sierra Alpha, stay outside control airspace, expect climb in 3 minutes. Well, expect climb in 3 minutes, Yankee Lima Echo Sierra Alpha. Yes, ma'am.
Эта штука очень прикольная. Вот я ввел точку сюда, которую, на которую мы летим. Он рисует типа стрелку на нее. Так куда у меня нос направлен, а вот это куда я реально лечу по земле. Теперь оттуда. В самолете это все нужно в голове делать, да? То есть ты как бы должен, ну, подбирать. То есть сейчас я вот вышел на линию, ну, могу здесь смотреть. Я понимаю, что мне нужно, ну, вот пару градусов. Если ромбик сойдется с этим, я буду по земле лететь в правильном направлении. Аэродром должен быть прямо под нами. Вон у нас это озеро. Значит, вот здесь где-то полоса. Она тут должна быть. Что я ее не вижу? Traffic information, Yankee Lima Echo Sierra Alpha over Cessna over flying the airfield. А вот он, господи. So, traffic, так, ветер у нас. Кто моя? А? Можем лететь обратно, я уже занялся. Прилетели в Цесис, будем гулять. Хорошо летели? Я пассажира спрашиваю. Довольный пассажир. Довольный? Директива. Европа. We're in Cessis, we're in Texas here. Without a plan, we stumbled upon a museum of an unknown American Latvian artist. Turned out to be quite interesting. И значит, это путь, жизненный путь, это поднимание и падание, все то, что является и символом течения времени. Скрипачкой в Нью-Йоркском оперном театре. Но здесь должно быть зеркало. И когда Элен играла, она контролировала свою стать и свои положения рук. Если открыть Google
и попросить Яна Медведика, так в Америку, и только не в Нью-Йорк, они вернулись в Нью-Мексиканскую пустыню. И там он опять строил дом. Безумство Немо. И знаете, я не знаю, как вы, но меня он опять смущал. Я думала, что это луна поднимается так. Поднимается вот и все время крутится, да, как дорога луны. Через такую символику мессианскую, значит, в центре там крестом должен быть, четыре евангелиста, которые распространяют христианство на кресте. Но этот крест, он не разрешает. Он говорит, а ты не ходи, потому что там пусто. Это принцип язычника. Это очень интересно, что на душе притворяются христиане, а фактически не язычники. Это интересная вещь, и когда смотришь, ты кажется, что ты как да. И какой-то такой больной, болит что-то, да? The main attraction is the Livonian 12th century castle, Venden. Thank you.
огородик. In the yard they have these craftsmen who pretend to be working on stuff. While pretending, they're actually making things. Or do they? If there is one thing that walking around an old castle will do to you, is make you hungry. Unfortunately, no beer for me. This is traffic information, Yankee Lima, Sierra Alpha, takes you to threshold, to holding point, zero three. Обраны. Порулили пока туда. Работают. Так, мы зарулим до самого-самого сейчас конца. Будем выполнять шортфилд. Так, закрылки. Ветер попал на себя. Газ. Волны отпустили. Разбегаемся. Скорость пошла. Зеленая. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. И теперь нос вниз. Разгоняем самолет. 50. 55. Вот теперь можно начинать набирать высоту. Это называется взлет с короткой полосы. Здесь трафик информейшн, я Тили Байка Сьерра Альфа, Airborne 03, will proceed towards the coast line. Hi, we are aware of the 3000 feet restriction at this point, but if we continue
Крым Е-10. Как не включены, закрылки у нас. Закрылки 20. Nice information, я снимаю это Sierra Bravo, joining final run 3-2 speed for full stop. Профиль хороший, все в зеленом. Трассе выпущен и прикручен. Бок справа немножко будет. Не сильно, в основном. Дарное место здесь я под... Вот, тирон изменился. Кого? Ветер чисто боковой. Оп. Молодцы. Делай информацию, яркий кнайка, Сьерра Алфа, Райтвей, Вики. Despite being short, the trip was very satisfying and probably brought Alona closer to loving aviation. I wish, right?